Здравствуйте, это Влад и новый авторский рассказ моего канала «Жизненные истории». Лиза спешила домой. Сегодня, как назло, на работе в обед отключили свет, и после смены пришлось дорабатывать целый час. Начальство совершенно не интересовало, что у некоторых из работников дети, у кого-то вторая работа, а были и те, кто попросту не попал на свидание. Лизу дома ждали сразу четверо. Она всегда хотела большую и крепкую семью. Вышла замуж. Пришлась свекрови не по душе, но не обращала внимания, потому что муж ее самый лучший на свете был. Во всем ее поддерживал. Они сразу договорились, что у них будет не меньше 3 детей. А получилось вот 4, потому что последние девчонки родились парой. Вот после рождения Маши и Марины начались какие-то недопонимания у них. Ну, во-первых, свекровь. День и ночь она пилила Лизу. Говорила, что та испортила жизнь сыну. Ему всего 30, и еще столько всего в жизни повидать и попробовать можно. А Лиза навешала на него кучу ребятишек и счастлива. У самой мозгов нет, так хоть бы послушала, что ей говорят. Во-вторых, детей нарожали. А как им всем дать образование, жилье, толчок в жизни? А никак. Никак они 4 квартиры не купят. И за обучение нормальное не заплатят. Так что наплодили нищеты, и радоваться здесь нечему. Ну а в-третьих, если Лиза думает, что свекровь сыночку глаза на другую жизнь не откроет, то она очень заблуждается. Лиза не спорила. Совсем соглашалась, лишь бы не злить маму мужа еще больше. А зря. Нужно, наверное, было брать палку да гнать ее из дома. Но Лиза была молода и наивна. Верила в то, что они с мужем все преодолеют. Когда девочкам было по 5 месяцев, Николай сказал, что уходит. Лиза опешила, растерялась, не поверила. «Как уходишь? Куда?» «Ну, вообще-то уйти должна ты. Ты же понимаешь, большую часть денег на квартиру давали мои родители». «Коля, ты с ума сошел? А как же дети?» «Ну, ты же хотела много детей». «Ну, они и твои дети тоже». «Лиза, я знаю все, что ты хочешь мне сказать. Понимаешь, дословно. Только это же ничего не поменяет. Я все решил. Да и мама». Лиза так и села на стул. «Мама? А при чем тут мама? У тебя давно своя семья. Ты же сам хотел, чтобы семья была большой». «Лиз, я ошибся. Собирай вещи, я завтра отвезу тебя в бабкин дом». «Куда? Ты подумал, как я там с детьми буду? В нем же не жил никто уже лет 10». Николай пожал плечами. «Ну, мы с мамой можем выделить тебе некоторую сумму на ремонт. Небольшую, конечно». Лизе потребовалось немало времени, чтобы собрать себя в кучу. А потом она встряхнулась, осмотрелась вокруг. «Ну нет, мы не будем унывать». И принялась за дело. Старшие дети помогали как могли. То бутылочку маленьким дать, то маме тряпку принести, веник подать. Когда в доме были наведены маломальские порядки, она собрала все бумаги и подала на алименты. Что тут началось? Коля и его мамаша как на работу к ней ходили, чем только не угрожали. Когда бывшая свекровь сказала, что они отберут у нее детей, Лиза недобро усмехнулась. «А вот это правильно. Пусть с папой живут в благоустроенной квартире, а я буду их по выходным навещать. А что, мне нравится». Свекровь даже отшатнулась. Выскочила на улицу, больше ни слова не говоря. Никто Лизу с тех пор не беспокоил. Алименты приходили исправно, правда мизерные. Видимо, мать и там подсуетилась. Но бороться за их увеличение Лиза не собиралась. Соседка, пожилая женщина, согласилась присматривать за детьми за небольшую плату, и Лиза вышла на работу. Вообще сейчас, когда прошло уже 3 года с того самого момента, как Николай отказался от них, Лиза была ему даже благодарна. Никаких нервов во время визитов его мамы. Она стала более уверенной в себе. Семья жила достаточно неплохо, сажала небольшой огородик. Лиза работала,
получала на детей пособия и алименты. В общем, живи и радуйся. Конечно, любому человеку хочется большего, но Лиза была вполне довольна. С тех пор, как Маша и Марина пошли в садик, стало вообще хорошо. Девчонки почти не болели, и Лиза могла работать в полную силу. Она повернула к остановке, потом посмотрела на часы, вздохнула. Вот всем хороша ее работа. И платит хорошо, и не устает она на ней, чтобы ноги еле волочь. А вот с транспортным сообщением настоящая беда. Последняя маршрутка в 7 вечера, а потом пешком или на такси. Времени было почти 8. Делать нечего, нужно идти пешком. Через пешеходный мостик, а там уж рукой подать. Минут за 20 доберется. Почти сразу за мостиком Лиза заметила бабулю. Та сидела на лавочке и потерянным взглядом смотрела перед собой. Одета была как-то странно, будто кто-то ей дал дорогих, хороших вещей, но которые давно изношены до дыр. Бабушка выглядела настолько жалко, что Лиза не смогла пройти мимо. Она вообще трепетно относилась к пожилым людям, вспоминая свою бабушку, которая растила ее с 10 лет. «Здравствуйте, с вами все хорошо?» Бабуля перевела на нее взгляд, улыбнулась. «Да, наверное, да. Вот сижу, отдыхаю. Может быть, вас проводить? Вы где живете?» Бабуля вытерла глаза. «Некуда меня провожать, доченька. На улице я живу. Наверное, жила где-то раньше, но где? Позабыла». Лиза растерялась. «Как же так? Нужно в полицию идти». Бабушка махнула рукой. «Была я там. Прогоняют они меня. Говорят, чтобы пила меньше, а я ведь нисколько не пью. Совсем». Лиза окончательно растерялась. Она понимала, что перед ней одна из так называемых бомжих. Возможно, ее даже собственные дети на улицу выставили. Но эта бабуля не была ни нахальной, ни злой. Она была грустной и потерянной. Лиза понимала, а оставить ее так просто на улице она не сможет. «А знаете что? Пойдемте-ка со мной». «Куда это?» Бабушка как-то испуганно на нее посмотрела, и у Лизы сжалось сердце. Видимо, ничего доброго в последнее время она от людей не видела, вот и пугается. «Пойдемте. Меня Лиза зовут, я живу здесь недалеко. Я вас с детьми познакомлю, поужинаем, не бойтесь». Глаза бабули потеплели. «Я же грязная, вон какая, а у тебя, ты говоришь, дети?» «Эту беду мы поправим. Найдем, что одеть, а нужно будет, баню протопим». Лиза с улыбкой взяла женщину под руку. «Давайте я помогу вам». До дома добрались на удивление быстро. Дети бросились обнимать мать. «Мам, а кто это?» «А это, дорогие мои, бабушка...» Тут Лиза запнулась, а гостья, улыбаясь, дополнила. «Бабушка Зоя». «Это бабушка Зоя. Она потерялась. Поживет пока у нас, а мы постараемся ей помочь». Маленькая Маша взяла бабулю за одну руку, Марина за вторую, и они повели ее к столу. Миша выдвинул стул, а Саша поставил чистую тарелку. «Ой, подождите, внучики, мне бы умыться». Через полчаса все сидели за столом. Бабушка расспрашивала детей, кто чем занимается, а попутно помогала Маше управляться с ложкой. Лиза не успевала помочь и одной, и второй, и сама поесть. А тут с удивлением поняла, что и сама поела, и дети сыты. Первый раз уходить на работу и оставлять детей с почти незнакомым человеком было боязно. Бабушка Зоя, которая в это время сидела и штопала носок в очках, любезно предоставленных соседкой, как будто ее поняла. «Лизонька, я понимаю твои переживания. Ты забеги к соседке, пусть она к нам заходит. Это же дети, за них переживать нужно». Лиза улыбнулась. «Вы очень проницательные и добрые. Мне кажется, нам повезло, что мы вас нашли». Через неделю Лиза вообще не понимала, как они раньше обходились без бабушки Зои. Она как наседка велась над детьми. Девчонкам на ночь сказки рассказывала, да такие, что они бежали к кроватям сами, а мальчишки устраивались неподалеку на диване, чтобы послушать.
Самое интересное, что бабушка Зоя отстранила Лизу от готовки, причем сделала это категорично. «Ты вот что, давай-ка я готовить буду. Список тебе буду писать, что купить. А то ты прибегаешь, в попыхах готовишь. Мало того, что не экономно, так и еда у тебя та, что побыстрее. А детей нужно вкусно кормить, чтобы на всю жизнь запомнили, как им хорошо в детстве с мамой было». «Ну, вы же будете уставать». Зоя удивленно посмотрела на нее. «Отчего? От того, что что-то сварю? Ой, не могу я с тобой». В доме появились пирожки, разные супы. Деньги и правда стали расходоваться намного экономнее. А еще Зоя ругалась на Лизу. «Ты ведь такая красивая. Сама себя обеспечиваешь, от мужиков шарахаешься. О себе тоже думать нужно». Лиза смеялась. «Ну какие мужики? У меня 4 по лавкам. 4, а не 1. И что ж теперь, хоронить себя? Дети у тебя умные, здоровенькие. Что не так-то?» В такие моменты Лизе очень хотелось прижаться к Зое и сказать: «Хорошо, мам, буду делать все, как ты скажешь». Лиза, конечно, молчала, но к советам бабушки прислушивалась. Через месяц Сашка, самый старший, принес от учительницы благодарность. Она писала, что сын в последнее время очень подтянулся по урокам, стал более собранный. И ведь видела Лиза, что делает все сам. Но вот бабушка Зоя ему сказала, что настоящий мужчина должен хорошо делать абсолютно все. Баба Зоя жила с ними уже полгода. Лиза искренне жалела ее, но в глубине души понимала, что если бы ее никто не искал, то было бы очень хорошо. Но как она будет обходиться без задушевных бесед по вечерам под чашечку чая? А девчонки без сказок, а соседка без новых рецептов пирогов? Но понимала Лиза и другое. Каждый день Зоя что-то вспоминала. Что-то новенькое из той прошлой жизни. То они с сыном в театре, то сын дарит ей путевку. Похоже, что не было у нее ссор с сыном. Просто потерялась она. Однажды Лиза пришла с работы и сразу поняла, что что-то случилось. Бабушка сидела перед столом. Дети тихо-тихо на диване. А перед Зоей лежал листок с какими-то цифрами. «Лизонька, вот, вспомнила. Это номер Сережки моего. Он меня всегда заставлял его повторять. Позвонить им нужно, наверное, волнуется». Лиза чуть не заплакала, но обреченно достала телефон. Через час, который они просидели молча, на крыльце послышались шаги. В дом буквально ворвался мужчина. «Мама!» Он бросился перед Зоей на колени, а сам лицом уткнулся ей в ладони. Лиза видела, как вздрагивали его плечи. Ему было лет 45, ну или около того. Виски седые, одет модно, запах хорошего одеколона. «Бабушка, а ты приедешь к нам?» Сашка изо всех сил пытался сдерживаться, но у него ничего не получалось. Гость посмотрел на облепивших плачущую бабушку детей, потом посмотрел на Лизу. «Конечно, приедет. Я сам ее к вам в гости привезу». Сережа оказался верен своему слову. Уже через неделю они приехали в гости. Привезли целую машину подарков. Этот Сережа оказался состоятельным человеком. Пока бабушка возилась с детьми, Сергей вызвался помочь накрыть стол. «Счастливая вы, Лиза. Это такое счастье детей иметь». «А у вас нет детей?» «Нет, к моему большому сожалению, нет. 2 раза был женат. Обе жены хотели гулять, а не рожать. Так и остался один. А так хочется... Знаете, у нас вообще маленькая семья. Мама да я. Она меня, когда рожала, чуть не умерла. Врачи запретили рожать еще. Папа от нас рано ушел, вот мы с ней и остались». «Вы же не старый. Мужчина в самом расцвете сил. Женитесь, и дети еще будут». «Вы правда так думаете?» «Ну, конечно». Лиза оказалась права. Не прошло и года, как Сергей женился. И дети у него сразу появились, да не 1, а сразу 4.
Правда, счастье молодых попытались немного порушить. Коля и его мама, как только узнали, что Лиза замуж за богатенького вышла, тут же на горизонте появились. Вначале Лиза никак не могла понять, чего им надо. А когда поняла, сразу к мужу пошла. «Сереж, дело в том, что моя бывшая свекровь и бывший муж угрожают отобрать детей, если я им не заплачу. Они почему-то решили, что если я вышла за тебя замуж...» Лиза обессиленно опустилась на стул. «Видишь, одни проблемы у тебя от меня». Сергей улыбнулся. «У кого отобрать? У меня? Ну-ну, пусть попробуют. А от тебя я чтобы не слышал такого больше. Нет твоих проблем или от тебя проблем. Мы одно целое, семья. Запомни это». Лиза опустила голову. «Есть еще кое-что. И еще не поздно все исправить, но... В общем...» Лиза подняла на него испуганные глаза. «Сереж, мы с тобой... Мы не подумали, что нужно... В общем, скоро в нашей семье 5-й ребенок родится». Никогда Лиза не видела, чтобы 45-летние мужики вели себя как дети. Сережа исполнил танец индейца, потом отбил чечетку. Ну а бабушка Зоя, не сдерживая слез, счастливо перекрестила их потихоньку. Спасибо, что досмотрели до конца. Если история вам понравилась, просьба поддержать меня кнопкой палец вверх. Всего доброго!